А куда течет море? А что? Я в Читу поеду, к матери. Это хорошо. Это очень хорошо. Если двух посадить в одну клетку, то они могут начать нервничать. Замешательство будет, агрессия. А что, Муха, где ты раньше был? Послушайте, Что, Зинаидочка Васильевна? ну я ж не мама. Доченька, ну там же человек. Сердце будущим живет, настоящее уныло. Да что вы говорите, надо же. Продолжайте. Нет, я не хочу купаться. Тут пиявки.